всегда нравится, когда клиенты думают, что вот эта программа, она идет вся такая на одном дыхании, и оно само как-то все получается. Нет, само никогда ничего не получается без подготовки. Поэтому перед тем, как прийти к вам на праздник, мы всегда продумываем концепцию этого праздника. Мы продумываем, когда шоу будет, какие спецэффекты подключить, какие игры включить, какой темп-ритм будет у этого праздника. Поэтому не льется оно само так. Это большая подготовка. Мы готовимся. И чем больше вы информации скажете о празднике и о детях, тем будет он еще лучше.